Мы смотрим концерт ансамбля «Родник» из города Троицка, а руководитель этого ансамбля Михаил Гаврилов. Он сегодня у нас на передаче. Если говорить официальным языком, о нем очень много громких званий у тебя. Я даже вот просто, чтобы не путаться, зачитаю. Руководитель ансамбля, лауреат премии «Душа Южного Урала», лауреат премии «Человек года», лауреат государственной премии Челябинской области в сфере культуры. А на самом деле это вот он простой человек со всеми его слабостями, привычками. Нам интересно, и зрителю тоже, вот какие увлечения у тебя есть, помимо работы. Я понимаю, что работа с утра до вечера, а личная? Есть что-то любишь? Ну, лично на первом месте после моей работы идет спортивное. Спорт. Спорт, да. Какой спорт? Ближе всего мне к душе хоккей, футбол. Хоккей? Смотрю волейбол, баскетбол, теннис, настольный. Хорошо. Регион хоккейный, поэтому все-таки Да, но хоккей ближе. Понятно. Днем и ночью. Трактор, металлург. И металлург, и трактор. На первом месте металлург. И тут я даже слышал, что Михаил ездил в Москву, недавно был чемпионат мира по хоккею. Ездил. Это ведь не просто... Настоящий болельщик, да? Настоящий. Как ты туда попал? Как все бросил и уехал? Да, на недельку. Сын предложил, поехали. Получили массу эмоций, удовольствия большое. Это же денег больших стоит. Ну, Поездка. выкручиваемся, пытаемся выкрутиться. Подзанял? Ну, не столько, не очень большие, можно ездить. Он меня сейчас зовет в Германию на чемпионат мира. Следующий пройдет. Ну вот и отлично. Но я ему сказал, что надо подумать. С баяном надо ехать, Михаил, туда просто. Да надо. Вот скажите, вы репертуар, это не просто так у вас, как бы вот услышали, песня красивая, какая она, откуда берем. А он как-то подобран вот именно целостный репертуар, он какой-то... Продуманно. То есть... Совершенно верно, да, он какую-то вот цель отвечает вот задачам. Где вы берете вот свои произведения в коллектив, как вы их находите, как вы их подбираете? Ну, в основном сейчас интернет, телевидение. Ну и иногда редко кто-то поделится, коллега. Ну, главный критерий, чтобы песня и произведение душу затронуло. Когда вкладываешь в нее душу, и Михаил Алексеевич, он любит более лирические песни, душевные, заметили, да? Да. Вот поэтому, если мы от души ее исполним, и песня душевная, то реакция сразу же она... От зрителей идет, положительные эмоции получаем, то есть взаимосвязь вот такая. Вот мы, как бы специалисты, мы придираемся, мы слушаем нюансы какие-то, отмечаем удачные, неудачные какие-то места. Но я думаю, самая главная оценка, и критерий правильно ты, Маша, сказала, это оценка зрителя. Если зритель принял, хлопает, громко принимает, это вот, это главное. Они выходят в фойе, поднимается. обсуждают, потом разговаривают, что, мол, вот увидели первый раз коллектив, оказывается, на Южном Урале еще вот такие таланты. Да не то слово. Мне по телефону было много звонков после вашего концерта и говорили добрые и приятные слова. Давайте посмотрим. Давайте вернемся в концертный зал и посмотрим еще какой-то номер из репертуара этого коллектива. Вернемся в атмосферу концерта. Берег твой, берег мой, между нами речка. Берег твой, берег мой, между нами ночь. Берег мой, так болит сердечко, что никто
за туманом. Где-то там свадьба на хлеба. Берег твой, берег мой, весь зарос бурьяном. Видно, счастья не знать судьба моя. Ах ты, лодочка, легкого весла, ты спаси молодочку от легкого зла. Ты плыви, родимая, в дальней стороне, отыщи любимого, привези ко мне. Давайте несколько слов расскажите о своем коллективе. Вот как он создавался, как он живет, об участниках несколько слов скажите. Нашему коллективу вот уже 8 лет. Это срок, казалось бы, небольшой, но мы за 8 лет, я считаю, что проделали большую. Уровень очень хороший. Вот у нас в коллективе есть и с начальным музыкальным образованием, есть без образования, поющие по слуху, любящие петь, участвовать в концертах. Ну, молодой состав-то видно. Это такое ощущение, что это все студенты у вас. Стремимся к этому. Меняются? Да, Состав меняется? начинали мы с 2 Настей, студентки были. Вот, и Кирилл у нас еще. Вот это у нас первый начальный состав был. Вот, запели сразу хорошо, мне понравилось. Вот, и, ну а потом начали вливаться хорошие девочки, мальчики. И вот сейчас на данный момент это третий, так сказать, третий состав коллектива. Одна проблема. Девчонки молодые, красивые, быстро выходят замуж, становятся мамами. Ну, Ну, это не проблема, это Они жизненная, потом так сказать. вернутся, если уж им нравится это дело, если они любят этот коллектив. ждем их, ждем Конечно, с они- нетерпением. они Многие придут. уезжают. Вот Кирилл уехал в Челябинск, Настя в Южноуральск Южноуральск. уехала. Вторая Настя в Троицком районе, Живет. село Новый мир. Меня вот еще один вопрос интересует. У вас новые костюмы. Это кто? Вы сами Красивый, шили или кто-то шикарный помог? костюм. Геннадий Иванович, спасибо вам. Было письмо с пожеланием сшить нам, потому что костюмчики были старенькие, ветхие. Ну вот написали письмо, и спасибо Управлению культуры и администрации, Дому культуры городского, где мы работаем с этим коллективом. Пошли нам навстречу, чтобы мы в Челябинске выглядели достойно. И нам очень приятно было в новых костюмах. Так это совсем новые Вот, костюмы это, у вас. вот прям вот первый раз мы Ну вот они ходили. очень хорошо Дебютируем. смотрятся. Очень. Свежие. Вот всегда приятно, когда администрация помогает, отмечает, следит за творческим процессом коллектива. Ну и, конечно же, ансамбль «Родник», я надеюсь, понравился всем нам. И мы с Самое удовольствием время посмотреть, посмотреть еще какой-то очередной номер. Лишь представлю тебя на минутку, станут мысли светлые и легки. Снова видятся мне незабудки, что растут по лугам у реки. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. В глубину этих глаз окунуться, прелесть скромной познав красоты. И захочется снова вернуться в край лесов и мирской суеты. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка
весеннее небо мне напомнило цвет твоих глаз. А с тех пор, как на родине не был, вспоминал их, конечно, не раз. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, не забуду тебя никогда. Не забуду тебя никогда.